Дорогие коллеги, начинаем наш круглый стол сегодня, который мы проводим при участии организационного Кеновского института в Киеве, Украине, Киевского офиса Кеновского института при поддержке Ярослава Пелинского, директора этого офиса, представителя института в Украине. Сегодняшний круглый стол наш экспертный, и мы проводим его на тему, связанную с региональными исследованиями. По сути, мы фактически говорим о сюжетах регионального характера, и мы в последнее время в Украине видим, как неожиданно региональные студии вышли на первый план в наших научных исследованиях, и они имеют очень важный прикладной аспект. То, что раньше мы говорили о региональных студиях, это была чисто абстрактная научная дискуссия, а сегодня в ситуация, в как показалась наша страна, мы видим, что разные региональные специфики, отличия, нюансы имеют большое значение. И поэтому мы сегодня собрались, чтобы поговорить о том, какое место занимает Юго-Запад Украины, Одесский регион и сопредельные с ним области в рамках вот, именно Юго-Запада Украины в процессах, причем мы хотим посмотреть сегодня как на социальные процессы, на экономические процессы, на политические процессы, так и на какие-то сюжеты, связанные с тем, какое место этот регион занимает у нас в... В контексте проблем безопасности, международных отношений и так далее, и так далее. отношения с соседями А Кеновский институт это интересная очень организация. Здесь многие присутствующие хорошо знают. Мне довелось дважды стажироваться в Кеновском институте в 1997 году, потом в 2006-2007 годах. А многие здесь присутствующие хорошо знают отношения к университету Мечникова, ректор которого Юрий Гвачкова также дважды скажем в свое время Так что эта скульптура нам многим хорошо известна. Хорошо известна. Многие из нас представят материалы, которые будут по итогам этого круглого стола потом опубликованы. Опубликованы на сайте Института Кена в Украине, опубликованы на сайте центра имени Водоровиксена в Вашингтоне и на страничке, я так понимаю, Facebook тоже Аркеновского института в Украине. То есть, по сути, три, по крайней мере, таких источника, не говоря уже потом о тиражировании, о распространении, мультипликации этих наших небольших экспертных заметок аналитических, вот они будут иметь место. Поэтому призываю всех подготовить эти тексты. Ну и последнее, что хочу сказать, это то, что тема действительно выбрана не случайно. Я думаю, что сегодня есть смысл нам, наверное, говорить о различных регионах, субрегионах, мегарегионах Украины, вот, в рамках Украины, вот, в которые входят, в данном случае юго-западный регион, в связи с тем, что многие представления нашей социальной географии, политической географии, как внутренние, так и международные, они как-то вот претерпевают определенные изменения. Происходят некие трансформации, мы меняем свои представления по поводу того, что есть, какой регион и в чем его специфика, что мы куда можем относиться. И в этом смысле, в частности, я хотел сказать, что вот, ну, например, ленивый только за последние месяцы не говорил о юго-востоке Украины. Вместе с тем, уже последние месяцы, в точной недели, многие аналитики, эксперты, наши коллеги говорят о том, что, по сути, такого понятия, как юго-восток, просто нет. По большому счету, его и никогда не было, но вот в данный конкретный такой вот важный период, критический для развития нашего государства, мы точно видим, что единого понятия, которое можно назвать юго-восток Украины, нет потому что все гораздо сложнее. Вот, и, собственно говоря, об этом мы тоже будем сегодня говорить. Потому что есть, во-первых, юг отдельно, восток отдельно, а во-вторых, каждый из них тоже абсолютно неоднороден. неоднороден. И действительно на Востоке есть специфическая ситуация. Донбасса специфическая, похожая, но не совсем не не абсолютно 100% такая же ситуация Луганска. А есть еще действительно совершенно отличная ситуация Харькова, Днепетровска. То же самое на юге, Юго-Западе, вот, о котором мы сегодня с вами будем говорить, есть Одесская область со своей спецификой, есть Херсонская, есть Николаевская. И здесь есть нюансы во всех этих срезах, которые я называл, как мне представляется. И в социальных вопросах, и в политических процессах, и с точки зрения вот, настроения, так сказать, поддержку территориальной целостности Украины, или наоборот, поддержку сепаратистских идей в пользу, так сказать, присоединения к России и так далее. Здесь очень много отличий. И вот я хотел на этом сегодня акцентировать внимание, что действительно... Мы говорим поэтому сегодня о Юго-Западе, напоминая о том, что мы по сути Юго-Запад. Да? Не говоря о том, что добавляя приставку ⁇ Запад да, ⁇ как часто шутят, говорит об этом Денис, мой коллега здесь, он, он действительно эта приставка Юго-Запад ⁇ она как бы подчеркивает еще и ориентированность такую, если хотите, да, политическую, биополитическую нашего региона, на который мы надеемся что-то. Направленность она будет фактом, и исторически мы имели всегда этот факт, открытость Одессы, региона к внешнему миру, прежде всего к западному миру, да, с точки зрения торговли, с точки зрения культурного взаимопоникновения и так далее. Да. А, ну сравнение есть, вот даже в рамках его- западного региона ну, напрашиваются сравнение, но ну, почему в Одессе такая ситуация, в Херсоне Николаевичу другая, даже с точки зрения вот этих противоречивых процессов сепаратизма и наоборот антисепаратизма. А, Но ну мы знаем, что в Одессе все-таки наиболее сильные позиции да, пророссийского лобби, а, сепаратистских сил. А в Херсоне они послабее, в Николае послабее. Наверное, в Херсоне, в Херсонской области в целом, в городе самые слабые. Может быть, кто-то из коллег разовьет это направление, тоже цифр никаких не назову. Прямо сейчас не принципиально, мы знаем, действительно, по опросам многие, которые проводили и КМИС, и демократические инициативы, и многие другие, и есть цифры потом, потом, по тому вопросу, да, во сколько людей поддерживает украину сколько хотели бы, скажем так, с Россией. Вот. И здесь Одесса да, всегда лидировала с точки зрения поддержки идеи с ориентированностью на Россию, вплоть до того, что частное население города и области считает даже возможным отсоединение Украины и вступление в состав Российской Федерации. Почему так? почему действительно вот таким образом, почему таким образом складываться ситуация? Но дело в том, что на Одессу, с моей точки зрения, всегда обращалось особое внимание нашим северным или северо-восточным соседам. Одесса виделась как некий такой вот пункт, важная цель. Работа с которым, с регионом, с людьми в этом населении требовала значительных усилий. И эти усилия были заложены и затрачены, и финансы были потрачены, и организационные мероприятия были проведены. Достаточно вспомнить о том, что э, со стороны России принимались такие усилия, многолетние, системные, об этом надо говорить. Ведь на самом деле воздействие российского политического руководства через средства массовой информации, через многие другие рычаги на население отдельных регионов Украины. Оно началось не вчера, не сегодня, и даже не по ходу последнего Майдана или, скажем так, по ходу крымских событий. Это уже плод результат работы многолетней, многих последних лет. По крайней мере, после оранжевой революции, да, когда Москва неожиданно так сказать, получила щелчок полностью говоря, простым языком, да, они убедились в том, что нужно с Украиной работать. И работа эта была начата. Но в Одессе нужно помнить об этом всегда есть специфическое население, в отличие от некоторых других регионов, есть особо заметное присутствие и активность православной церкви Московского патриархата. Я всегда подчеркиваю этот фактор, как-то мы иногда стесняемся, что ли, говорить об этом деликатном, щепетильном вопросе, но тогда мы ничего не поймем из многого из того, что происходит в нашем регионе. Поэтому об этом факторе нужно говорить. Не случайно многие пророссийские такие радикальные организации, базируется в Одессе, имеют штаб квартиры свои в Одессе, активно проводили свои мероприятия в Одессе. Ну и позиция даже руководства просто вот, так сказать, епархии наши местные, это вообще известно в данном кругу, то есть это это, это особый случай, скажем так, антиукраинской, украинофобской пропаганды многолетней и так далее, и так далее. А в городе есть генеральное консульство в России, что само по себе, наверное, не фактор с точки зрения такого непосредственного прямого влияния на настроение в городе и в регионе, но все же и фактор, да, потому что есть непосредственное взаимодействие ориентированных на Россию активистов, с одной стороны, и представителей генерального кольства, с другой стороны. Одесса, как мы знаем, была э, тоже, в общем-то, ключевым таким полигоном и базой для такого проекта политического, как «Партия Родина». Вот, фактически была попытка из Одессы раскрутить политическую такую организацию пророссийского характера. А, ну, нельзя, трудно сейчас, наверное, оценить степень влияния или, скажем так, количество преступников последователей, даже сторонников этой партии на сегодняшний день, но думаю, что если этот проект уже будет сочтен его организаторами и отработанным, то на его место придет какой-то новый проект, об этом нужно иметь в виду. И в Одессе, конечно, действительно всегда были по крайней мере несколько таких очень активных, реакционных, антиукраинских, западных, антилиберальных средств массовой информации, каналов телевизионных, которые вещали на исключительно час города этим вещанием, так сказать, вот, реагировала на них, внимала им, мы об этом тоже знаем, мы даже с Ярославом вчера говорили на эту тему, что действительно вот он в своих поездках по Украине, просматривая местные какие-то каналы в командировках, он нигде не видел таких, на юге даже Украины, даже может быть в Крыму, не видел таких откровенных, про антиукраинских по сути каналов, как в Одессе, и это нужно иметь в виду, и Uh, некоторые из каналов они все еще здесь, да, вот вопрос только в том, действительно те люди работают, новые люди, редакционная политика меняется, не меняется в связи с ситуацией возникшей в стране, но каналы на самом деле по большому счету некоторые ушли, да, но некоторые остались. Я не виду что а ТВ допустим формально не существует, но некоторые каналы да, остались там. Да. Еще несколько аспектов в этом смысле, вот я пока э, хочу для себя понять. Многие мои западные коллеги спрашивают, вот возможно ли повторение событий 2 мая в том или ином варианте в Одессе. Это вот действительно важный был этот вопрос, не только для, наверное, наших западных коллег, которые живут там за сотню километров, метр, тысячи километров в Одессе, но прежде всего для нас здесь, в Одессе. Да. А, потому что ведь, по сути, ну как, люди, значительная часть людей, которые активно поддерживали сепаратистский лагерь, так его назовем, они на не делись, они остались в городе. Поэтому теоретически говоря, да, наверное, это повторение этих событий возможно. Надеюсь, что не в такой драматичной, в контексте и с таким количеством жертв, да, надеюсь, что в этом смысле все противоборствующие лагеря в городе сделают вывод, если будет 2 мая, и повторение такого количества жертв, даже если, не дай Бог, будет опять исковаться насилие в городе, удастся не повторить. Но теоретически исключать полностью, несмотря на то, что мы прожили уже полтора месяца, вот, на момент проведения этого подводства, 2 мая, мирно в Одессе, исключать теоретическое, что, абсолютно, что вот такое вот не может повториться, да, мы не можем. Потому что действительно есть определенный уровень враждебности, радикализации в городе, есть радикалы с проукраинской стороны, есть радикалы с пророссийской стороны, и они свои взгляды никак. С точки зрения, давайте, так сказать, зароем топор войны и подружимся теперь, и давайте подружить, и вести диалог, и садиться с стол мостов. Такие воздухи в городе нашем тоже звучат и принимаются колоссальные усилия экспертами многими, да, вот с точки зрения медиации, сближения позиций, налаживания мостов и строительства мостов между разными лагерями в городе. Но э, нельзя у себя обманывать и говорить о том, что потенциал взрывной в городе исчез раз и навсегда. Мне кажется, это очень, очень важно. Ну и здесь, конечно, позиция Российской Федерации будет важна. Вот как Москва будет вести себя в отношении Одессы? Будет ли она себя вести так, как она ведет себя в отношении Донецка и Луганска сейчас? Да? Если нашу территорию наводнят людьми, приезжими из России, активистами, боевиками, которые будут вести соответствующие действия, это одна ситуация в Одессе. А если все-таки будет возобладать некий, как я его сейчас называю, подход Никиты Михалкова, да, если вы все-таки сами там в своем супе варитесь, не достойны того, чтобы Россия вас поддерживала, не прошли испытания, не прошли тест, то так далее, я думаю, что в целом проукраинский по социологическим вопросам город, преимущественно, да, Одесса, этот город таким и останется. И, возможно, останется и спокойным. Да, поэтому тоже нужно здесь иметь в виду, что если Россия обратит на нас внимание больше, чем последний месяц-полтора то может измениться, к сожалению, к худшему и ситуация в нашем городе. И в этом смысле как раз очень важно, часто говорят, вот почему Донецкий и Луганский такая ситуация ну, в регионах, да? а вот, допустим, Харьков, Одесса, где тоже были проблемы, спокойно в последнее время. Это вот то, о чем я только что говорил, частично, с моей точки зрения, дает ответ на этот вопрос. Все-таки силы наиболее радикальных антиукраинских сил, да, российских сил, радикалов, боевиков, людей, которые готовы с оружием в руках сражаться, Деньги или за идеалы, в данном случае это принципиально, они сфокусированы сейчас в этих двух восточных, крайне восточных регионах в Украине, Донецкой и Луганской области. И это значит, что их ну, вот не хватает физически, да, вот на Харьков, еще, на Днепетровском, Черкасы, я не знаю, на Одессу, на, Ферсон, на Это нужно иметь в виду. Но если появятся новые свежие силы, или если произойдет какая-то ротация или пригруппировка этих сил, да, допустим, Донецкий и Луганский пойдет на спад, а людей, активно участвующих в военных действиях против украинской власти, удастся оттуда вывести и появится людей их забросить на каком-то другом направлении, то такую возможность исключать полностью нельзя. Я не говорю о том, что мне что-то известно о том, что есть такой план, но теоретически такую возможность исключать, к сожалению, нельзя. Вот. Это что касается дестабилизации и вот, возможности повторения ситуации 2 мая в городе. Э -э расследование, как мы знаем, фактически оно ведется не шатный не это тоже очень важный момент даже не буду сейчас об этом говорить, мы все действительно, и нас тревожит ситуация, в том числе с тем, что нет объективного такого оперативного расследования. Я лично, например, с первого дня считал, что нам нужно независимое международное расследование, чтобы было правильно пригласить криминалистов, специалистов там, по всем этим вопросам, по, таким роду, по такого рода случаям из-за границы, из разных стран, включить туда, если нам надо, и представителей Российской Федерации, которые бы сделали вот такое независимое заключение по поводу того, что произошло в Союзе на куликовом поле 2 мая. Но этого сделано не было, поэтому любые результаты, какие бы ни были оглушены, к сожалению, они обречены на то, что часть населения города, страны, вот, в целом воспримет их как неадекватные, неправильные, неправдивые и так далее. далее. На этом мы, к сожалению, видимо, обречены. Что еще важно, это наше геополитическое и положение, рядом Крым, рядом Приднестровье, если Крым так, еще более или менее отдален относительно. Да, потому что все-таки нужно нами и Крымом если хотя бы 10, да, есть еще Херсонская и Николаевская область, но юго-запад, конечно, выходит на Крым, Одесская область, не выходит физически на Крым, а, то Приднестровье совсем рядом. Приднестровье совсем рядом. Что касается последствий ситуации в Крыму, э, здесь у нас, ну мы видим, во-первых, беженцев в нашем регионе и переполнены сегодня Херсонская, Николаевская области, Одесская область, и город переполнены этими беженцами. Ну, на сегодняшний день разные цифры называются, иногда 20 тысяч, иногда 30 тысяч внутренне перемещенных людей в Украине. Поток растет, они идут не только с Крыма, но и с Востока, с Луганска, с Донецка. Есть, есть много военных, это заметно на улицах Одессы, особенно военно-морских, военно-морских сил. Мы знаем о том, что, естественно, Севастополь, украинские военно-морские, ну, те, кто сохранил лояльность, верность в Украине, они покинули Силы и здесь штаб-квартира, по сути, этих сил, которые находятся здесь у нас в Одессе. Так что это одно тоже из последствий для нашего региона, вот, событий в Крыму. Кстати, касается то здесь все сложно тоже, потому что это традиционно такой очаг дестабилизации, традиционный очаг дестабилизации для Одессы, для нашего региона. Как мы знаем, Приднестровье, я уверен, что об этом больше скажут наши коллеги, если те, которые занимаются этим вопросом среди здесь присутствующих. А Приднестровье всегда было некой черной дырой, вот, в которой была связана и контрабанда всевозможная, и оружием, и наркотиками, и людьми, и так далее. И Одесса совсем близко к Приднестровью, как мы знаем. Одесская область выходит на границу с Приднестроем. И это всегда сказывалось довольно негативно, скажем так, для стабильности в нашем регионе и, в частности, в нашей Одесской области. Сейчас мы видим, что проходит некая, некий очередной цикл активизации вообще активистов пророссийского характера в Приднестровье. Более того, хочу сказать, что в самой Молдове довольно сложные процессы в целом, <coughs> частью которого, в общем-то, формально, да, для э, остается в Приднестрове. А Молдова тоже взяла, как и Украина, курс на европейскую интеграцию, мы знаем, на подписание соответствующего с Европейским Союзом. Э, и предпринимаются усилия, активные, как же известно, кем, да, с тем, чтобы как-то вот, подорвать эти процессы такой воспрямованности, ориентированности Молдовы на, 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 Запад. И Молдову сегодня раскачивает, используя при этом активно этнические группы, и меньшинства на территории Молдовы, и Приднестровье здесь можно вспомнить, можно вспомнить и и так далее, и так далее. Это все имеет отношение и к нашему юго-западному региону по-любому, не только потому, что Молдова происходит, но еще и потому, что это затрагивает нашу область, особенно ее западную часть, то есть вот, Южную Бессарабию, ее обычно называем где тоже есть много разного населения, пестрый этнический состав, украинцы даже в меньшинстве традиционно находились, а вот много Молодован, Балдар, Гагаузов и так далее. И если такие какие-то антиукраинские, сепаратистские идеи удастся сбросить в эти этнические группы, то это тоже будет естественно работать на вот, раскачивание ситуации, дестабилизацию ситуации в нашем, в нашем регионе. Ну и э, еще пару моментов, прежде чем я вот уже ну, закончу свое выступление, передам слово своим коллегам, чтобы мы могли как бы по кругу обвиняться мыслями по этим и другим вопросам, связанным с нашим э, регионом, Одесским и вообще говоря, и западным регионом Украины. А скажу еще, что, конечно, много будет зависеть от нового соотношения сил, политической сил в регионе, в городе, в области, вообще в регионе. А не секрет, что, в общем-то, это была вотчина партии регионов многие последние годы. Сейчас ситуация, конечно, меняется. Но мы еще вот не знаем. Вот те люди, которые были раньше ну, активными спонсорами а, и участниками партии регионов, придумают ли они какой-то новый проект, будет ли использоваться старый бренд, или будет радикально новый проект, те же общины идеи, что раньше какой-то новый набор идей. Тут можно пока только гадать, в общем-то, вопрос только к ним, к тем, кто раньше активно участвовал в деятельности партии регионов. Но можно помнить о том, что действительно вот, ну, на всем этом регионе, Юго-Западном, -юго партия регионов доминировала. Если говорить типа об то это чувствовалось, конечно, очень сильно и в, в областном совете, и в городском совете. А, вот. И вопрос, конечно, здесь такой серьезный есть в отношении того, что будет дальше с теми, ну, строн, условно говоря, strongmen, то есть какими то сильными политиками местными, да, все, которые имели раньше отношение к этой политической силе, сегодня они официально, формально не имеют к ней уже никакого отношения. Как они себя позиционируют, как они определяют свое место в политических процессах в этом регионе, от этого много в регионе будет зависеть. Попадем мы или нет в какую-то зону влияния приоритетную того или иного олигарха украинского силу? это тоже интересный вопрос. Сегодня много говорят о том, что, конечно, господин проявляет большой интерес к нашему региону, не только к Одессе, но вообще к региону. И, в частности, мы знаем, что губернатор нынешней палец является его соратником многолетним. Действительно ли этот регион будет закреплен в качестве региона вот, в зоне влияния Коломойского или будут здесь какие-то подвижки? Потому что многие, конечно, слишком упрощают картину, говоря о том, что идет некая война Коломойского-Ахметова. Вот Ахметов сделал свою ставку, Коломойский использует ситуацию нестабильности, расширяет свои сферы влияния на некоторые регионы и вытесняет Ахметова. Это, наверное, упрощенный вариант, потому что есть еще другие все-таки крупные украинские предприниматели, так скажем, олигархи. Некоторые из них, кстати говоря, поддерживали, в общем Майдан, так или иначе и они, наверное, тоже будут заинтересованы в том, чтобы не сдать господину Коломойскому приоритетное стопроцентное владение большой регион, где все-таки есть большие ресурсы, транзитная торговля и так далее, транспортные пути. Это, наверное, их не устроит, скажем так. Поэтому посмотрим, как здесь будет складываться ситуация. И последний два момента, на которые хотел обратить внимание, собственно, это даже часть одного фактора. Русский язык, и информационная безопасность в регионе, информационное обеспечение региона. Что касается фактора русского языка, то думаю, что, конечно, тоже мы должны думать о том, что он никуда не делся да, из региона. И с точки зрения его какой-то с точки зрения того, что есть значительная часть населения в регионе, которая по-прежнему считает, что вот, русский язык здесь под угрозой, притеснений, преследований, репрессий. И это их таких людей активизирует, мобилизует на поддержку соответствующих политических сил, что в условиях нестабильности в Украине сегодня, естественно, представляется определенную угрозу. Этот фактор вряд ли куда-то уйдет. Хотя вот мы говорим на русском языке, и, наверное, не нужно даже в этой аудитории лишний раз говорить о том, что есть миллионы этнических русских и русскоязычных украинцев в Украине, которые являются квармидными патриотами своей страны и которые хотят ее сохранения целостности, независимости, суверенитета и резко осуждают украинцы со стороны Российской Федерации, это даже просто, это просто факт. Да, об этом, наверное, не нужно даже отдельно много говорить. Но есть, конечно, и другие люди, которые будут по-прежнему как-то вот раскручивать факты русского языка. Как и в Одессе раньше, вы помните, приезжал политик, выступал на митинге и говорит, я буду защищать ваши права как русско русскоязычных людей. Все, конец речи, начало и конец, конец программы. Больше ничего многие, к сожалению, в нашем регионе никогда не хотели слышать. Вопрос, вот как, какая твоя позиция вот, там, по поводу русского языка? И это, конечно, вызывало проблему, да, у Но я же не говорю о неструктурированности политического процесса, я уже говорю о нецивилизованности такой ситуации, да, потому что когда политик приезжает перед выборами обычно в нормальных странах, да, от него хотят услышать его позицию по налогам, по экономическому развитию, там, по социальным каким-то программам, а не вот только по вопросу, скажем так, прав русскоязычных людей в этом регионе. Ну, это нас ситуация, и этот фактор языка он никуда не делся, он должен сохранить свое, свое влияние. А информационное обеспечение очень важно, особенно сегодня, когда мы видим, что происходит с тем, когда мы пускаем на, на самотек, на произволявший бросаем вопрос информационной безопасности информационного обеспечения. Сколько лет уже криком кричали люди, эксперты в этой стране, задолго до последних трагических событий драматичных, что нам нужна нормальная информационная политика страны, державы, воспитание нового поколения, воспитание украинских граждан, чувства украинского гражданства и так далее. Нам нужен нормальный качественный продукт, общенациональный на русском языке, на канал, который бы вещал постоянно, аналитическим ПК, новостными и прочим, на тот же восток, тот же не